В один из дней после отбоя Юлия Ивановна сказала, что нас ожидает сюрприз. При этом мы должны были вести себя очень-очень тихо. Вела нас в лес. Но мы-то сразу догадались, для чего. Играть? Да. Повеселиться? Да, шашлыки есть! Дим, что будешь делать? Жрать! Есть! Сосиски жарить! Они пытаются построить домик, но пока у них, по-моему, получается колодец. А вы почему так далеко стоите? Нам сказали пока не отходить. Почему? Чтобы не мешаться под ногами. Ну ты уже боишься? Нет. А почему нужно бояться? Ну у тебя испуганное лицо. У нас есть фонарики. Ладно, а ты как себя чувствуешь? Чтобы не погасло, гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Почти до часу ночи мы веселились у костра, водили хоровод, пели песни, жарили сосиски. И ели печеную картошечку. Знаешь, вкусное? Очень. Настя, вкусное? Мария Кучерук, детская видеостудия «Лютик», Сосновый Бор.